Холод хлестал по лицу, когда Лида подошла к старому каменному дому, который достался ей после смерти двоюродного деда, человека, которого она почти не помнила. Дорога сюда была долгой, узкая, поднимающаяся вверх по холму тропа, заваленная сухими иголками сосен, казалась забытым богом путем. Лида остановилась у крыльца, вытирая ладонью мокрые волосы, и впервые за долгое время почувствовала тишину, которая не давила, а будто слушала. Дом стоял, как огромный молчаливый зверь, укутанный мхом и трещинами, с тяжелой каменной крышей. Он не пугал ее, но вызывал уважение, такое, какое испытывают перед древними вещами, которые пережили слишком многое. Лида повернула ключ в проржавевшем замке, и дверь с протяжным скрипом впустила ее внутрь. Запах сырости и застоялого воздуха ударил в нос, дом явно долго стоял пустой. Она включила фонарик на телефоне и медленно прошла по коридору. Шаги эхом отдавались в каменных стенах, будто кто-то шел рядом, но чуть позади. Она попыталась убедить себя, что это просто акустика старого дома. Комнаты были холодными и почти пустыми, за исключением покрытой пылью мебели, которую никто не двигал годами. Лида провела пальцем по комоду, на коже осталась толстая серая полоса. Она выдохнула. Ей нужно было согреться и первым делом разжечь камин. Камин в главной комнате оказался огромным, почти в человеческий рост, выложенный камнем, потемневшим от времени. Он напоминал вход в пещеру. Подойдя ближе, Лида заметила, что пространство внутри камина было завалено старой золой, ветками, какими-то тряпками. Будто кто-то бросал туда вещи, не собираясь когда-либо разжигать огонь. Она нашла в сарае металлический совок, метлу и коробку с хворостом, вернулась в дом и начала работать. Каждый раз, когда она ударяла по кирпичу совком, поднималось облако пыли, щекотавшее горло. Лида кашляла, но продолжала разгребать грязь, пока зола не стала рассыпаться более рыхлым слоем. В какой-то момент совок уперся во что-то твердое. Лида нахмурилась и сунула руку в пепел, пытаясь нащупать предмет. Пальцы коснулись чего-то прохладного и гладкого, совсем не похожего на камень или дерево. Она почувствовала, как по спине пробежал холодок, но любопытство оказалось сильнее. Она осторожно вытащила находку наружу. Это была керамическая плитка, так ей показалось вначале. Маленькая, белая, с чуть неровными краями. Но стоило ей отдернуть слой пыли, как Лида поняла, это не плитка. Это часть лица. Лба. С идеально ровной линией бровей, будто выточенных искусным скульптором. Она отшатнулась, выронив находку на пол. Глухой звук эхом разнесся по комнате. Сердце забилось быстрее. Наверное, какой-то сувенир, маска, старинная игрушка. Попыталась она себя успокоить. Но кусок был слишком реалистичным. Никаких трещин, никаких следов времени. Будто его только что сделали. Лида снова наклонилась, подняла фрагмент и заметила, внутри, на обратной стороне, были выцарапаны символы. Незнакомые. Грубые, но при этом тщательно прорезанные. Она провела по ним пальцем и почувствовала легкое покалывание, будто от статического электричества. Дом будто стал чуть тише. Воздух плотнее. Лида подняла голову, чувствуя, как по коже пробежали мурашки. На секунду ей показалось, что кто-то стоит позади, прямо за ее плечом. Она резко обернулась, пусто. Но ощущение присутствия не исчезло. Она снова посмотрела на камин и заметила, что в глубине, за обугленным кирпичом, блестит еще что-то белое. И чем дольше она смотрела, тем отчетливее понимала, это было не одиночное украшение, а целое лицо, спрятанное в темноте каменного дома, словно кто-то спрятал его там давно и не хотел, чтобы нашли. А она нашла. Лида долго не могла заставить себя снова подойти к камину. Кусок белого лица лежал у ее ног, и она то и дело бросала на него взгляд, будто он мог вдруг зашевелиться. В доме становилось холоднее, хоть окна были закрыты. По полу медленно ползли тени от колеблющегося пламени свечи, странно, ведь свеча стояла ровно и не дрожала. Лида попыталась убедить себя, что устала и что от долгой дороги и пыли в голове все перемешалось. Но ощущение чего-то невидимого взгляда впивалось между лопаток.
Она осторожно присела, подняла фрагмент маски и годами выработанной привычкой осмотрела его как что-то хрупкое, требующее уважения. На внутренней стороне белели символы, острые, ломанные, будто написанные рукой, которая не знала, что такое человеческое письмо. Линии пересекались, образуя форму, напоминающую замкнутый круг, но одновременно нечто открытое, как дверной проем. Лида тронула их кончиком пальца, кожа тут же покрылась мурашками. В груди защемило, словно в доме стало меньше воздуха. Она положила кусок на край камина и снова включила фонарик. Подвинув совок, она начала разгребать пепел глубже. Каждый новый слой был гуще, чернее, словно в камине когда-то горели не просто поленья, а что-то, что оставляло пепел тяжелым, как земля. Лида сдвинула очередной ком сухих углей и снова почувствовала твердое. Она замерла. Вдохнула. Выдохнула. И аккуратно потянула. На поверхность вышла вторая часть маски, левая половина лица, глазница, идеально гладкая щека, тонкая дуга губ, будто принадлежащая кому-то глубокому, молчаливому. Маска была не страшной, она была слишком живой. Внутри снова были те же символы, только расположенные иначе, как пазл, требующий соединения. Лида посмотрела на обе части. Если их сложить, она сглотнула. Нет, ей не хотелось увидеть целиком, что за лицо скрыто в этих фрагментах. Но мысль о том, что кто-то намеренно спрятал маску в камине, казалась еще более тревожной. Кто-то положил ее туда. Закрыл пеплом. Смыл следы. Но зачем? Лида шагнула назад, пытаясь понять, стоит ли продолжать, или же лучше выбежать из дома и вернуться в деревню, даже если придется идти ночью. Но что-то внутри нее, то ли чувство долга, то ли странное притяжение, которое она никак не могла объяснить, заставило ее снова нагнуться. Она раздвинула угли руками, забыв о перчатках. Кожа на пальцах тут же обожглась, но Лида даже не вздрогнула. Там, в самом центре, под обгоревшим кирпичом, что-то блеснуло так, будто отражало свет. Но света там быть не могло. Она отодвинула кирпич. То, что она увидела, заставило ее сердце пропустить удар. Цельная, невредимая маска. Полное лицо. Белое. Гладкое. С глазами, закрытыми, будто спящими. Лида отпрянула, упала на пол и в отчаянии поползла назад, упираясь локтями в холодный камень. Пол казался живым, вибрирующим, будто отдаленный стон проходил по плитам. Маска лежала там, где она была спрятана, но теперь Лиде казалось, что закрытые веки дрогнули. Крошечное, едва заметное движение. Или ей показалось. Она снова поднялась на ноги, держась за стену. Все тело дрожало, но мысли стали яснее. Дом не был заброшенным. Он был ожидающим. И то, что скрывал камин, не могло быть случайностью. Словно в подтверждение этому дунул ветер, хотя все окна были закрыты. Пламя свечи затрепетало. И в этот момент Лида услышала звук, как будто кто-то медленно провел пальцем по внутренней стороне камина. Скрежет. Еле слышный, но отчетливый. Она поняла одно. Она разбудила то, что должно было оставаться спрятанным. Страх поднимался в груди Лиды, словно холодная вода, медленно поднимающаяся до горла. Она стояла неподвижно, всматриваясь в маску, которая лежала в камине, белая, гладкая, с закрытыми глазами, будто лицо человека, который спит, но вот-вот откроет веки. Тени дрожали на каменных стенах, и казалось, будто маска слегка шевелится, но Лида заставила себя не верить этому. Усталость, холод, нервы — вот что делает с сознанием пустой дом. Она отступила к двери, положив руку на старую железную ручку. Достаточно было повернуть ее, и все, она вышла бы наружу, в ночной воздух, пусть и морозный. Но стоило ей прикоснуться, как ручка стала теплой. Будто кто-то только что стоял по ту сторону двери и держался за нее. Лида дернула руку назад. Сердце застучало быстрее. А затем произошло то, что она никак не могла объяснить. Маска в камине поднялась в воздух. Сначала всего на пару сантиметров, будто ее подцепили за невидимую нить.
потом выше, мягко, плавно, как если бы ее держал ветер, которого в доме не было. Лида замерла, не в силах ни выдохнуть, ни закричать. Белое лицо зависло на уровне ее глаз, слегка наклонившись вбок, как будто изучая ее. Потом веки дрогнули. Лида сползла по стене на пол, едва сдерживая всхлип. Она зажала рот ладонью, но дыхание все равно выбивалось рывками. Маска медленно повернулась по направлению к ней, и в глубине глазниц появился слабый свет, тусклый, золотистый, будто в маске зажегся крошечный огонек. Комната наполнилась низким вибрирующим звуком. Он напоминал одновременно гул камней под землей и далекий голос, который пытается пробиться сквозь толщу времени. Каменные стены задрожали, с потолка посыпалась пыль. Вибрация проходила через пол к Лиде, пробирая кости. «Ты пришла», — раздалось шепотом. Она не поняла, откуда пришел голос. Казалось, он звучал сразу в воздухе, в камнях, внутри нее. «Ты пришла слишком поздно». Лида закрыла глаза, надеясь, что исчезнет хотя бы часть ужаса. Когда она снова открыла их, маска уже была прямо перед ней. Она зависла в нескольких сантиметрах от ее лица. Свет в глазницах стал ярче, почти белым. Лиде показалось, что воздух вокруг стал густым, как вода, и она дышит с трудом. Она попыталась отползти в сторону, но ноги словно приросли к полу. «Дом уже выбрал», — снова прошептал голос. «Ты — последняя». «Последняя». Лида хотела спросить «последняя кто?», но голос застрял в горле. Маска слегка приподнялась, затем повернулась в сторону камина, будто показывая что-то. Лида тоже взглянула туда. На стенах камина проступали те самые символы, что были внутри керамических фрагментов. Но теперь они светились мягким, ровным светом. Словно какой-то древний механизм, наконец, был включен. Из камина послышался звук. Глухой, отдаленный. Как шаги. Нет, как удары. Стук. Медленный, ритмичный, неумолимый. Лида почувствовала запах земли, сырой, густой. Будто кто-то много лет был заперт за камнями. Она попыталась снова подняться, но ноги все еще не слушались. Маска вернулась к ней, зависла прямо над грудью. Из глазниц теперь исходил ровный белый свет, освещая ее лицо, заставляя прищуриться. «Дом всегда забирает то, что спрятано», — сказал голос. «Он берет свое». И в ту же секунду маска резко рванулась вперед, будто пытаясь надеть себя на ее лицо. Лида закричала, отбросила руку вперед и в последний момент успела сбить маску в сторону. Та ударилась о стену, но не упала, вновь зависла в воздухе, медленно поворачиваясь к ней. Свет в глазах стал ярче, почти ослепительным. Дом трещал, будто собираясь обрушиться. Что-то тяжелое двигалось в камине. Стук стал громче. Лида поняла, если она не сбежит сейчас, секунды через 3 каменный дом проглотит ее навсегда. Она бросилась к двери, закрыв лицо руками, чувствуя, как воздух режут холодные вспышки света позади нее. Дверь не открывалась, будто что-то упиралось снаружи. Она ударила по ней плечом, потом еще раз. На 3-й удар дверь поддалась. Холодный ночной воздух ворвался в дом. Лида выскочила наружу, повалилась на землю, а за ее спиной дом огласился гулом, не криком, не шумом, а звуком, который мог исходить только от камней, которым дали жизнь. Она не оглядывалась. Она знала, лицо в камине было не последним. И то, что проснулось, еще не закончило выбирать.